Королевские питомцы Дисней. Добро пожаловать в салон для королевских питомцев. Сейчас вы познакомитесь с новыми друзьями. Карамелька. Карамелька – самая очаровательная пони в королевских конюшнях. Она настоящая артистка и любит быть в центре внимания. Меня зовут Карамелька. Очень рада с тобой познакомиться. Карамелька – это подарок принца Филиппа. Аврора всегда берет ее с собой на королевские приемы. Гости приходят в восторг от милой лошадки. Ну а Карамелька обожает, когда ей говорят комплименты. Карамелька умеет устраивать грандиозные шоу, но после целого дня выступлений и суеты она мечтает только об одном – крепко заснуть под нежный голос своей хозяйки Авроры. Не поможешь мне с прической? Я должна выглядеть сегодня перед гостями на все 100. Сегодня все будут говорить только о моей прелестной гриве. Великолепно! Просто великолепно! Великолепно! Просто великолепно! Вы превзошли себя! Аврора будет в восторге! Цветочек. Цветочек – очаровательная и веселая девочка-панда. Она всегда заставляет Мулан смеяться, когда они вместе. Ой, привет! Я Цветочек. Я весьма рада нашей встрече. Мулан нашла Цветочек под столом во время банкета. Зверек пытался стащить что-нибудь из еды. Мулан решила, что она очень забавная. Только одну вещь Цветочек любит больше еды. Это игры с Мулан. Мулан считает ее особенной и зовет «Мой цветочек удачи». Поможешь мне нарядиться для Мулан? Мой мех будет таким красивым. Ты мой счастливый билет, это точно. Очень люблю поесть. Можно?
можно мне еще немножечко? Пожалуйста. У тебя нет зеркала? Хочу в него посмотреться. Цветочек еще никогда не была столь прелестной. Красотка. Красотка – любопытная кошечка, что делает ее отличным компаньоном для такой вдумчивой и любознательной принцессы, как Белль. Бонжур! Я Красотка. Приятно познакомиться. Белль нашла этого милого котенка за окном в библиотеке. Она была так очарована красоткой, что сразу взяла ее жить в замок. Точно как и ее принцесса, красотка любит слушать истории о далеких странах и любит приходить в лабораторию к Марису, чтобы посмотреть на его диковинки. Я уверена, ты сделаешь из меня очаровашку. Не забудь расчесать мне хвостик, порой он весь спутан. Великолепно. О, великолепно. Великолепно. Спасибо. Ты знаешь интересные истории? О, красотка очаровательна! О-ла-ла! Вострушка. Вострушка – милая, скромная лисица, которая обожает прогуливаться вместе с Авророй. Привет! Я Вострушка! Аврора получила Вострушку в подарок от своих тетушек-фей, так как она очень скучала по жизни в лесу. Этот чудесный зверек – милое напоминание о прошлом принцессы. У Вострушки очень острый слух. Она может исчезнуть, как по волшебству, если испугается шума. Но Аврора знает, что ее надо искать в их любимом тихом лесу. Я не люблю шум, но мне нравится играть! Большие пузыри – самые лучшие! Очень приятно. Хрустящего ничего не надо. Вкуснотища! Вкуснотища! Какой милый лисенок, правда? Она сегодня вся сияет.
Личи. Личи – пони, которая никогда не сдается. Приветствую, я Личи. Впервые Мулан увидела Личи, когда она тренировалась с конем по кличке Кон. Пони произвела на нее впечатление, и с тех пор Мулан часто берет ее с собой. Личи и Мулан очень похожи. Они всегда готовы поддержать друг друга и помочь найти выход из трудной ситуации. Помоги мне, я на тебя очень рассчитываю. Когда меня расчешут, я сразу кажусь себе такой большой и важной. Люблю немного поразмыслить перед едой. Это лакомство помогает поддерживать силы. Это лакомство помогает поддерживать силы. Буду носить это с гордостью. Буду носить это с гордостью. Вот теперь это чистопородная пони. Лучик – чудесный олень, который очень любит природу. Привет, друг! Я Лучик. Как дела? Рапунцель встретила ее во время прогулки в лесу. Принцесса думала, что заблудилась, но олененок помог ей найти дорогу назад к замку. Теперь Лучик и Рапунцель часто гуляют вместе. Лучик помогает Рапунцель наверстать годы, проведенные в башне, и показывает ей все природные красоты королевства. Мне бы хотелось выглядеть особенно для прогулки в лесу. Нужно много энергии для игр в лесу. Мне нужно много энергии для игр в лесу. Тебе удалось подчеркнуть естественную красоту Лучика. Лазурь. Лазурь – очень романтичная пони. Ей нравится любоваться теплыми вечерами звездным небом. Привет, я Лазурь. Как-то раз Жасмин летела на волшебном ковре и увидела пони, весело резвящуюся на земле. Когда принцесса спустилась, чтобы поздороваться с ней, Лазурь запрыгнула на ковер.
Теперь они каждый вечер катаются вместе и любуются звездным небом. Мне просто не терпится! Теперь у меня такая пышная грива! Великохрустно! Может, что-нибудь блестящее, как ночное небо? Трудный выбор! Лазурь восхитительна. Туфелька. Перед королевским балом у Золушки порвалась нитка ее жемчужного ожерелья. Она отправилась к портному, где и встретила туфельку. Туфелька – пушистая кошечка с прекрасным вкусом. Привет! Я Туфелька! Думаю, у тебя отличный вкус! Туфелька принесла принцессе разные украшения для ожерелья. Она умеет находить симпатичные штучки повсюду. Золушка собрала из них новое ожерелье для бала. Золушка и Туфелька полюбили друг друга с первой встречи. Они обе любят находить прекрасное в обычных вещах. Туфелька – жемчужина ее коллекции. Я уверена, благодаря тебе я стану стильной штучкой. Приятно. Угости меня чем-нибудь. Это мое любимое лакомство. Говорят, у меня превосходный вкус, но у этого блюда вкус еще лучше. Туфелька восхитительна, благодаря тебе. Дружок. Дружок – энергичный песик. Он каждый день бегает к гавани. Ему нравится играть в лодках, но больше всего он любит спрыгивать с нее на пристань, когда лодка отчаливает. Привет! Я Дружок! Хочешь поиграть? Однажды Ариэль увидела, как Дружок спрыгнул с отчалившей лодки. Но судно было уже слишком далеко, и Дружок очутился в воде. Бедняжка не умел плавать. Тогда Ариэль нырнула в воду и спасла малыша. Дружок был так ей благодарен, что проводил домой. Они любят проводить время вместе. Дружок все равно очень любит воду. И Ариэль учит его плавать. Ты сделаешь меня настоящим красавцем! Так вот, что значит жить в пузыре!
терпится показаться, Ариэль. Я всегда голоден, как зверь после игр в доках. Какой сочный, лакомый кусочек! Какой очаровательный щенок! Полянка. Со своей блестящей шерсткой и зелеными глазками Полянка должно быть самый красивый скунс в королевстве. Рапунцель и Флинн впервые увидели ее, когда прогуливались по саду. Привет, я Полянка. Можешь подойти поближе, если хочешь. Флинн хотел отпугнуть зверька, но принцесса его остановила и взяла это милое создание на руки. Рапунцель так много времени провела в своей башне, что ничего не знала о скунсах. Принцессе очень понравилась Полянка. Теперь Рапунцель и Полянка гуляют по улицам королевства вместе. Полянке очень нравится быть королевским питомцем. Королевскую ванну для королевского скунса. Рапунцель, нравится моя пурпурная шерстка. Распуши ее посильнее. Еды. Чудесно! Полянка похожа на принцессу.